Друзья, свежая березка. Вот она, ольха тоже. Все это пилится. Все это можно будет приобрести после Нового года. Фискара у нас можно заказать. Фискар 10 кубов. Заказывайте, привезем. Работаем по Латгалии. Но, к сожалению, не везде будет доставка. Где-то только фурой будет доставка. Но в любом случае пишите в личку. Договоримся.